А ты знал, что цвет шерсти кота влияет на его характер? Например, черные коты самые спокойные и терпеливые. Несмотря на суеверие, они считаются верными и дружелюбными. В древности их даже называли защитниками дома от злых духов. Рыжие – настоящие хулиганы. Они любопытные, игривые и часто требуют внимания. Настоящие звезды дома. У большинства рыжих котов есть одна особенность. Они почти всегда мальчики. Серые, спокойные и ласковые. Они любят сидеть на руках, но не терпят шума и суеты. Отлично подходят для тех, кто любит уравновешенных питомцев. Белые – самые чувствительные. Они часто насторожены и могут бояться резких звуков, но если доверяют хозяину, становятся самыми преданными. Трехцветные кошки – это чистая удача. Они игривые, умные и любят быть в центре внимания. Интересный факт – почти все трехцветные кошки – это девочки, а коты с такой окраской встречаются